Всем привет! Вы на канале школы Астрология Альфа. Я астролог Александра Ващилко. И сегодня мы завершаем наш цикл видео про планеты в знаках зодиака. Последний знак зодиака, который мы рассмотрим, это знак зодиака Рыбы. Рыбы достаточно духовный знак. Это прототип 12-го дома. Дома освобождения, одухотворения. Поэтому рыбы достаточно мечтательные и абсолютно непрактичные ребята. Символ этого знака зодиака – рыбы, смотрящие в противоположные стороны и скованные одной цепью. Это выдает сложную мутабельную природу рыб, где одна половина говорит «иди туда», вторая «иди обратно», и поэтому достаточно часто они просто плывут по течению и ждут, пока ситуация сама собой не разрешится. Но поговорим про каждую планету в отдельности. Солнце. Солнце в нашем гороскопе отвечает за стереотип поведения в социуме, на работе, среди друзей, знакомых, товарищей. И находясь в знаке Рыб, такие люди оказываются пассивными, неспособными идти на пролом и достигать какой-то цели. То есть как на работе и в целом по жизни они склонны просто плыть по течению. Как правило, они очень подвержены внешнему влиянию и зависят от чужой воли, от чужого мнения. Они очень чувствительны и воспринимают все удары судьбы близко к сердцу. Также они способны идти за кем-то, следовать, то есть быть на вторых ролях и отказаться от своего излишнего эгоизма. Луна. Луна – это наша психика, наши эмоции, и в знаке Рыб дает человеку мягкость и сентиментальность. Таким людям важно, чтобы рядом был человек, который их понимает и направляет в нужном направлении. Они достаточно ранимы, но с другой стороны способны к самоотречению и самопожертвованию на благо другим людям. У них развитый внутренний мир и богатое воображение. Они весьма романтичны, мечтательны и впечатлительны. Они легко идут на поводу у своих чувств, легко поддаются чужому влиянию, имеют уступчивый характер. Однако им все-таки требуется уединение и нахождение в обществе самых близких людей, либо наедине с собой. Марс – планета активности, целеустремленности и достижений, и в знаке Рыб, конечно, склонна к инертности и спокойствию. Такие люди не торопятся достигать, они, как правило, очень нерешительны, малоагрессивны и умеют ждать, пока все само собой не разрешится, или пока не наступят те обстоятельства, которые дадут этот волшебный пинок и заставят человека предпринимать активные действия. Все-таки это больше ведомые люди, и также такие люди склонны к самопожертвованию и активной помощи другим. Меркурий. Меркурий в нашем гороскопе отвечает за речь, коммуникацию, наши мысли. И, конечно, в знаке Рыб, а это знак его падения, могут быть проблемы с речью, с манерой изложения своих мыслей. Меркурий также планета логики. Такие люди не в состоянии вырабатывать логическую структуру своих мыслей, потому что рыбы склоняют их то туда, то сюда. Они постоянно сомневаются в своих умозаключениях. И мышление у такого человека немного размытое, потому что они оперируют не четкой логической структурой мысли, а некими образами, мечтательностью, витая в облаках, либо находясь в каких-то иллюзиях. Юпитер. И так как Юпитер – это наши гуру и наставники, и под управлением того же Юпитера, потому что здесь в знаке Рыб Юпитер находится в своем собственном знаке, может сделать из человека хорошего учителя и наставника, так как они видят чуть в большем масштабе, не закапываются в мелочах, и у них достаточно широкое мировоззрение, и их привлекает высокодуховная цель, а не какая-то материальная. У таких людей прекрасная интуиция. И также Юпитер – это планета морали, общественных норм и правил. И такие люди очень чувствительны к изменениям в социальных явлениях. Они также могут быть носителем какой-то традиции, передавать какие-то тайные знания или быть религиозным деятелем. Такие люди достаточно религиозны и занимаются благотворительностью. Венера. Венера – это планета чувств, романтики, любви, наслаждений, и Рыбы – это знак ее экзальтации. Такие люди очень хорошо чувствуют партнера и получают весь спектр эмоций от отношений. Они полностью растворяются в любимом человеке. У них, как правило, повышенная потребность в любви и в отношениях.
когда они могут забывать обо всем на свете. И в этих отношениях они даже готовы на самопожертвование в какой-то степени. Такое положение Венеры особенно благоприятно для женщин, поскольку такая женщина считается идеальной любовницей, матерью, женой, то есть вообще идеалом любого женского проявления и способна на очень глубокие чувства и эмоции. И в каждом своем партнере она склонна растворяться, как в последний раз. Ну а мужчина с Венерой в рыбах, конечно, будет влюбляться в образ женственной, мягкой в общении и в манерах девушку, то есть ту, которую надо оберегать и о которой надо заботиться. Но так как Венера планета любви, а знак рыб все-таки двойственный, то человек с таким положением будет постоянно сомневаться, а с тем ли партнером я сейчас нахожусь. И, соответственно, смотреть по сторонам, как рыбки, и думать, а может там где-то все-таки есть партнер получше? Сатурн – это очень интересное положение Сатурна. Такие качества Сатурна, как мораль, дисциплина, жизненные принципы, система жизненных ценностей, приобретаются интуитивным путем, через медитации. И характерные черты таких людей – это высокая мораль и суждение обо всем с позиции высшей гармонии, пропущенной через себя, через собственный опыт. Вот таким был краткий разбор планет в знаке зодиака Рыб. Я вас с удовольствием приглашаю присоединиться к нашему абсолютно новому курсу «Моя профессия астролог». Курс состоит из 22 подробных уроков и совмещает в себе обучение как ведической, так и хорарной астрологии. Ссылочка на курс будет в первом закрепленном комментарии. С вами была Александра Ващилко. До новых встреч!